Всем привет! Вашему вниманию вот такая вот представляется печь-камин. Купили мы ее в интернет-магазине 21 век. Мы практически все там покупаем. В семью, родителям, знакомым, когда просят что-то подобрать. Рекомендуем именно этот магазин. По крайней мере, он никогда нас не подводит. Ни с поставкой, ни с ценой, ни с гарантийным обслуживанием. Значит, что по печке? Печка у нас сделана из металла, да, как вы видите. Есть чугунные элементы, верхняя часть, дверь, дверка, вот, фасадная вставочка. Ну, значит, что по самой печке? Печка сербская. Сербия, производство Сербия. Имеется вот такое вот у нас окошко для того, чтобы наблюдать. Печь-камин. Она позиционируется как печь-камин, то есть вы смотрите, топите ее, греетесь и смотрите, как горит огонь в окошке. То есть это очень приятный момент, мне кажется. Значит, ручка закрывается вот таким вот образом. То есть хорошо, надежно, плотно. Так, раз, все, она закрыта. Вот у нас поддувало открывается. Замечательно. Без всяких там открывающихся дверок и так далее. Взяли так, крутанули, закрыли. Крутанули, открыли чуть-чуть. Крутанули, открыли полностью. Вот такое вот поддувало у нас. Значит, какой еще есть элемент? Вот зольник у нас есть. Вот. Смотрите, сейчас я покажу вам. Да, кстати, вот сразу покажу вам документация, которая с печкой у нас идет. Видите, как мощность 7,2 киловатта. Ну, это солидная такая, солидный КПД очень, и предназначена она для отопления, если не ошибаюсь, там квадратные идут метры, ну, по-моему, 50 с чем-то квадратных метров. Это достаточно много для печки. Она не очень большая, не очень громоздкая, поэтому это приятный момент, что она может отопить такой. Значит, здесь у нас зольник. Вот мы его поместили сюда. А в чем удобство? Конечно, когда у нас зола, мы ее не выгребаем просто рукой отсюда или совком или еще чем-то. Ну, конечно, потом придется либо пропылесосить, либо подобрать остатки, но основная зола вот у нас вынули мы и высыпали. Ну, просто класс. Мне эта придумка очень нравится. Также, смотрите, здесь вот у нас регулируется таким вот образом. Открывается верхняя часть, которая также у нас выпускает тепло. Здесь, кстати, внутри у нас уложены шамотный кирпич у нас уложен. Ну, или шамотный камень, наверное, он будет называться скорее, потому что он такими пластинками. Все же не в размер кирпича. Даже вот, смотрите, перчатка лежит. Я ее туда не ложил. Не знаю, кто ее туда положил, сербы или 21 век, но еще в подарок нам идет такая перчатка. Что по поводу, так, закроем печечку саму. Вот, ну, здесь вот ровные, бока у нас ровные, бока ровные. Вот такие вот ножки достаточно массивные. Здесь можем дровишки положить, чтобы они подсыхали. Выглядит все достаточно эстетично, я скажу. Здесь сверху у нас стоит дефлектор. То есть, видите, когда можно дать, сделать огонь более интенсивным, менее интенсивным. Ну, а также, когда уголь весь выгорел полностью, можно даже чуть-чуть прикрыть. Хотя, с другой стороны, здесь есть такая вот, видите, как сегмент вырезан. Даже если совсем немножко угля останется горящего, для того, чтобы, наверное, не угореть, чтобы угарного газа не было, чтобы не шел в помещение, сделан такой срез. То есть даже если полностью вы закроете дефлектор, вы от угарного газа не угорите. Ну, конечно, когда уже угли перестали гореть открытым огнем. Ну, а также печка, вернее плитка, на которой можно вскипятить воду, наверное, сварить картофель, заварить чайку. Ну, в общем, я думаю, что печкой мы будем довольны. В любом случае, цена и доставка этой печки и так далее. Ну, выше всех похвал 21 веку. Спасибо. Всем пока. Пока-пока.